Бобры, короче, какие-то костер разводили. Еще дымится. Я сейчас спасал, и нормально вроде. Вон прям угольки. Го, да, потушим. Всем пока. Ну вот, короче, мы нашли бутылку колы. Лучок даже. Баня какая-то. Так, ну вроде потушилось, вроде огня нету. Нифига, они, кстати, горячие. Еще угольки есть. Что, еще заход? Не знаю. Не, ну вон что-то еще мелькает. А вон лучок. Я на него насал. Вот.